Право, пусть вас. Они за мусорку. Кинули? Ты, тут трое стоит, тут трое. Еще один. Добей подправ, добей. Хорош. Один выбежал в кишку. Разменяюсь, ладно, нормально. Я залезу, Борис. У нас двое выбежал, двое справа. Сейчас мы тут так поубиваем. Три залезть. Да, мейн крышу накидал, белый там будет посередине. Я просто в один. Да, больно очень накидал. Я отхилил. Ох, ебать, они тут. Скидывайте мясо. Скидывайте. Себя не скидывайте. Сверху вот. Да сверху. Вот они. Пойдем притом покрутим. А, тут нельзя никого. Они сверху, они сейчас обойдут спину обойдут. Сверху стреляют. Упал один вниз, спускается. Может, в комнату сидите? 85, в комнату, все в комнату, зайдите. Зайдите в комнату.